Один среди многих обычный, малозаметный человек, но именно он однажды идет на войну, чтобы защитить других. Собирает снаряжение и продукты до фронта, едет на передовую. Пережив предательство и оккупацию, начинает жизнь с чистого листа, принимает чужих детей в свой дом и теряет на поле боя самых близких ему людей. Он не капля в море, не песчинка в пустыне. Он между миром и войной. що не своє позичена все-таки лихо. Нащо до скадувати, що давно минуло бути колишнє. Що засело, хоч і я ротой. Я, я Пам'ятайте нашу, нашу зустріч біля вашої військової частини. Ми вам обіцяли перемогти на Кубку України. Да вот, мы эту обещанку выполнили. Украинские войны, я хочу сказать спасибо тебе за то, что ты такой мужний, сильный, что ты защищаешь нас, чтобы мы жили под мирным, светлым небом. Это видео юные хартингисты Патриотического клуба Казак из маленького села Федорки Светловодского района прислали бойцам Кировоградского спецназа на фронт. Мужчины, что многое повидали в пекле войны, с трудом сдерживали слезы. О спортсменах мира сказал офицер-отпускник из третьего полка. Спросил, где вы видели, чтобы в небольшом населенном пункте воспитывали мастеров, кандидатов, мастера, чемпионов Украины и международных соревнований? Действительно, явление уникальное. У нас и в городах-то с секциями для подрастающего поколения просто беда. А тут в самой глубинке такие достижения, которыми страна может гордиться. Но пока, признается организатор клуба, он же тренеры, воспитатель на общественных началах, мало кто помогает. Ладно, ну хотя бы не мешали. Наболело это что нас никто не хочет чуть у нас в цели Ну, я маю в виду, наше керівництво, там, директор школи там, і наші голови села, які не хочуть, вони навіть не знають, що в нас є чемпіони, вони навіть не навіть не знають, що в нас є майтри спорту. Вони не цікавляться цим. всім, вони не цікавляться. Наболіло те, що в нас вже неодноразово, неодноразово виселяють із спортзалу. Там є в школі в нашій є дуже світлий, дуже великий, найкращий спортзал в районі. Я не зможу, не можу зрозуміти, чому. А продовжує Анатолій Скірінцов уже з оптимізмом. Є, є люди, очень хорошо к нам відносяться тут. Дійсно, все на спонсорах і родителях держиться. Це є така депутат Олександрійської районної ради Замкова Любов Миколаївна, яка допомагає нам у всьому і в поїздках, і в придбанні э, інвентаря спортивного. Є, є такий житель села Глинське. Деревянку Анатолий Викторович, тоже допомагає нам, в ну, допомога кошти. Есть по дорожнему, село по есть там такий игрушка Владимир Иванович. В секции занимаются дети из трех сел. Федорки самое большое. Ездят после уроков, проходят несколько километров в любую погоду. Будущие и настоящие чемпионы Украины тренируются в сельском клубе, в неприспособленном помещении. За ці п'ять років, які ми займаємося хортингом, у нас вже є чемпіони України, як в старших групах, так і в менших групах. Є два майстри спорту, один кандидат майстри спорту, а то першорозрядники, які не, ну, ще не можуть стати по своїх вікових категоріях, не можуть стати там майстрами спорту, то вони в нас вже неодноразові чемпіони України по хортингу. І чемпіони України, і на Кубку України ми виступали. Де занимала из мест. Хординг ⁇ вид спорта совсем молодой. Национальный, патриотический. Боевое искусство с высокими нравственными нормами. И овладеть им сумеет только человек, для которого честь и достоинство не просто слова. Двое спортсменов из сельской секции сейчас в АТО. Их младшие товарищи стали волонтерами. Хотя самим нужны средства для поездок на соревнования, на форму, но делятся тем, что удалось собрать. Дружатся с со спецназовцами, ездят в гости к военным третьего полка. Наш гурток занимается волонтерской работой. Мы там неодноразово уже помогали и к нашему Кириллградскому спецназу, и помогали хлопцам, которые в госпитале. В госпіталях були там після бойових дій, допомагали коштами їм. Прямий зв'язок ми маємо з одним із небайдужих людей, який зробив для нашого клуба. Ну, мабуть, найбільше. Говорить, я не буду хто це. Ну, він зараз знаходиться в зоні АТО, в бойових діях участвує. Сам Анатолий Михайлович еще в молодости в армии занимался борьбой. Несколько лет назад начал осваивать азы нового боевого искусства. Кандидат в мастера спорта. По профессии электрик сейчас заведует клубом. На четверть ставки в школе преподает музыку. В семье Сколенцевых четверо детей. Младший из сыновей был на войне. Отцу вспоминать об этом тяжело. Сейчас парень служит в Киеве, а дочь ей 12 успешно выступает на соревнованиях по хортингу. Этот спорт многогранен. Особенная философия ⁇ наука жить по справедливости и выживать в любых условиях. Не обязательно участвовать в соревнованиях можно просто учиться. Сюда в этот кружок принимают всех желающих. Є діти з неблагополучних сімей, є діти матері-одиночки, там є діти, які там, ну, наприклад, там ну, їм навіть не дозволяється займатися займатися спортом, а вони не вони хочуть, то з ними там ми займаємося вже совсім по іншому. Ну, наприклад, там вони не участвують ні в двобоях, не участвують там ні в показових виступах виступах, але в форумах. і там в нас не є ціллю, щоб всі їздили на змагання. в нас є ціль. для того, чтобы отродить здоровый способ жизни. Но по каким-то причинам двери просторного спортзала местной школы для талантливых ребят и их тренера закрыты. Хотя Анатолий Михайлович именно в этих стенах преподает музыку. Здание встречает нас табличкой, построено к столетию Ленина. Дежавю. Застывшее прошлое в настоящем. Директор от интервью отказался, но поговорить так не на камеру, согласие дал. Сказал, что на важном педагогическом посту с 1977 года. Неубедительно объяснял президенту и инструктору Светловодской федерации Хординга, почему нельзя проводить тренировки в зале. Один из аргументов, например, таков – не все ученики из нашего села. Потом руководитель обещал подумать и, наконец, определился разрешил спортсменам тренироваться в своем учебном учреждении. Будем надеяться, что этот конфликт исчерпан. История грустных провинциальных взаимоотношений. Смешение личных обид, местечковой психологии, недальновидности. И не только. В сельсовете, в районе. Печально, что и выше. Для чиновников разного ранга решать проблемы детского спорта – лишняя головная боль. А расхожие фразы о мероприятиях в целях патриотического воспитания легко ложатся в доклады и отчеты. Да и только. Ничего не меняется, даже когда война рядом. Я так думаю, что война, война, она не там. Она сейчас, она точится по всей Украине. И если в нас будет, извините, я не знаю, как там сказать, гнилый тыл, мы ее не выиграем. Меніку потрібно, щоб тим тем які є на передовій, потрібно тут, щоб захищали спину і допомагали їм. Спортсменка Таня Волошина вышла в бойцу спецназа Оберег возвращайся живым. Разведчик идет в тыл врага, и возле сердца заветный талисман. Для воина Таня, эти дети прочный тыл здесь, на мирной земле. Великая моральная поддержка. Вера в то, что все не зря. И для других бойцов тоже.